Животный, утоляя страх времен 12-го года, Европа пляшет на костях и ненавистного народа. И грозный брит, и грузный швед, и гал презрительно лукавый плюют остервенело вслед его тысячелетней славы. И мутной злобою кипят, за них попрятавшись блудливо, поляк спесивый, лит и лат, эстонец пасынок залива. Хохол с натуги ворот рвет, за ляхом тянется к Европам, спеша за шнапс и бутерброд, служить в немецчине холопом. И мир вокруг по швам трещит, и шрамы набухают кровью, а мы, как прежде, держим щит пустому вопреки злословью. Умолкни, лживая молва, пускай узнают поименно. Россия все еще жива, не пали отчи знамена.